Ребята, всем привет, с вами Даша. И сегодня я изготавливаю гудрон. Гудрон для автогудронатора на базе МАЗ-200. Мне он нужен для того, чтобы его запачкать. Это такой как бы завершающий этап постройки этой модели. Кстати, если вы не видели обзор кита этой модели, то можете посмотреть на моем канале. Это второе видео. Так, по поводу гудрона. Я думаю, что он очень похож на фактурную грязь из гипса, и поэтому я буду готовить по похожему рецепту. Если вам интересна тематика таких видео, то подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии, а также загляните в мой инстаграм и ВК. Там вы можете посмотреть часть моей коллекции. Итак, давайте попробуем изготовить гудрон. Итак, начну я с того, что в чистую емкость насыплю немного гипса. Затем нужно разбавить его сразу краской, пропуская этап добавления воды, так как сам по себе гипс белый и для получения насыщенного черного цвета потребуется много краски. Я использую краску акриловую фирмы ZIP. Добавлю ее в емкость и тщательно размешаю до однородной консистенции, так чтобы в смеси не было белых комочков. Также я решила добавить в смесь глянцевый лак фирмы Tamiya. Надеюсь, его использование даст глянцевый эффект свежего гудрона, но это не точно. Смесь у меня получилась по консистенции жидкая, но плотная. Для начала я нанесу смесь кисточкой на распределитель гудрона. На модели уже нанесены сколы, смывка и масляные точки. Эффект следов от гудрона возле люка на цистерне я нанесла тоже при помощи масляных точек. Дальше я наношу смесь, проводя кисточкой по зубочистке, имитируя капли. Но это оказалось не очень удобно. Поэтому я возьму сейчас аэрограф и воздухом из него более направленно разбрызгиваю с кисти частички смеси, так, чтобы они тоже образовали капли. Да, я инстинктивно отвожу педаль аэрографа назад, но тут этого делать не надо, так как мне нужна только подача воздуха. Слишком большие немасштабные капли я потом уберу вручную.
Вот такой получился результат. Добавление лака не дало смеси глянцевого эффекта, так что гудрон будет у меня засохший. Видимо, вообще лак добавлять не стоит. Гудрон я нанесла, по мне он выглядит довольно-таки реалистично. Если у вас другое мнение, то напишите, пожалуйста, в комментариях. И в ближайшее время я выложу фото готовой модели в свой инстаграм и ВК. Надо еще немножко ее закончить, дождаться, когда высохнет гудрон, и нанести пигменты. На этом, наверное, пора прощаться. До новых встреч. Пока-пока. И спасибо, что досмотрели видео до конца.